Мы, обитатели леса, знаем, что основная причина лесного пожара — человек. Окурки, разжигание костров, пиротехника. Что же делать? Не разжигать костры, не разбрасывать окурки. Заметив огонь, залейте его. А если не можете потушить огонь сами, звоните в лесную охрану. Все общество встает на защиту леса от пожаров и порицает тех злодеев, кто поджигает лес.